Всем привет! В этом видео мы с вами вместе свяжем вот такую потрясающую плюшевую собачку по бесплатному мастер-классу Тимофеевой Виктории. Ссылку на мастер-класс автора я оставлю в описании. По схеме у нас получается ножки и ручки сразу будут ввязываться в тело, голова вяжется отдельно и пришивается. Также самое интересное, носик будем вязать крючком и пришивать. Ушки и мордочку тоже будем пришивать к голове. Давайте начнем. Всем приятного вязания! Что нам понадобится для вязания? 2 моточка пряжи. Основной цвет у меня будет вот такой светло-коричневый и добавочный беленький. Все номера оставлю тогда в описании под видео. Плотная темная нитка — это Yarnart Jeans, чтобы вязать носик и оформлять мордочку. Еще понадобится хлопковая плотненькая нитка, чтобы делать утяжку. Также нам нужны глазки. В описании указано, что подходит 12 мм. Я решила взять вот такие вот цветные. У меня не 16 мм. Ссылку тоже тогда оставлю вам в описании. Также нам понадобится с вами 2 крючка. Это 4 мм. Можно, думаю, даже вязать 4,5. И 1-2 мм, чтобы вязать носик. Также нам понадобится маркер, чтобы обозначать начало ряда, и несколько булавок, чтобы фиксировать детали, такие как мордочка, ушко, когда будем пришивать к голове. И, конечно же, нам нужны ножницы, чтобы обрезать нитку, и иголочка. Я использую 2, одну для утяжки и одну для пришивания. И я снова чуть не забыла сказать, что нам, конечно же, понадобится наполнитель. По желанию еще можно взять какую-то ленту для того, чтобы украсть игрушку. Начало нитки я немножко обрежу, потому что она была внутри клубка и немножко уже придавлена. Вязание будем начинать с ушек. Для этого нам нужно в первом ряду сделать 8 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Где-то я буду ускорять видео, где-то обрезать, потому что вязание само по себе очень похоже, ряды будут повторяться, поэтому, чтобы не затягивать видео, будем с вами стараться не дублировать. Набрала 8 петель, замыкаю колечко и на всякий случай еще раз пересчитываю, чтобы все было верно. Вешаю маркер. Я это делаю в последнюю петельку, мне так удобнее. Во втором ряду нам нужно сделать 8 прибавок. Это значит провязать по 2 столбика без накида в одну петельку. И так до конца ряда. У меня тут немножко из-за того, что руки вытянуты под камерой, не могу попасть сначала в петли, но ничего, потом привыкну в таком положении, думаю, дальше будет проще вязать. До конца провязываем самостоятельно. В третьем ряду провязываем 1 столбик без накида прибавка, это значит вяжем первый столбик 1 столбик без накида, а во второй 2 столбика без накида. И так по кругу. В четвертом ряду будем снова делать прибавки. Теперь провязываем 2 столбика без накида прибавка. И так 8 раз до конца ряда. Теперь нам нужно провязать с 5 по 7 ряд по 32 столбика без накида. И так получается у нас 3 ряда просто по кругу, 32 столбика без накида провязываем самостоятельно. Я провязала 3 ряда, у нас уже вот формируется ушко. Сейчас хочу отрезать вот эту ниточку, которая изначально оставалась, то, что нам мешается. Немножко подпалю. Кстати, такой способ я подглядела в каком-то мастер-классе, тоже на ютубе. Иногда им пользуюсь, потому что если нитка сильно сыпется, потом невозможно ее убрать, особенно если не вяжешь за столом. Так, и переходим с вами к 8 ряду. Здесь мы начнем делать убавки. Нам нужно провязать 6 столбиков без накида, убавка, и так 4 раза по кругу до конца ряда. Так, провязываем 6 столбиков. И теперь делаем убавку. Я это делаю за передней полупетельки. Подтягиваю ниточку и делаю немножко посвободнее, чтобы не образовывалась дырочки.
И дальше в следующую петельку вставляю опять крючок. У меня, кстати, очень часто бывает такая ситуация, что я вставляю крючок в петельку, которую делала убавка. Поэтому я стараюсь сразу после убавки провязать следующий столбик, чтобы не теряться. И дальше также вяжем по кругу опять 6 столбиков без накида, убавка. Так, я провязала 8 ряд. Вроде у меня все нормально, нигде нет дырочек, все ровненько. И теперь в 9 ряду мы просто по кругу вяжем 28 столбиков без накида. В 10 ряду мы снова будем делать убавки следующим образом. Провязываем 5 столбиков без накида, убавка, и так 4 раза до конца ряда. 1, 2, 3, 4, 5 и убавка за передние полупетельки. И сразу же внимательно смотрим в следующую петельку и снова провязываем 5 столбиков без накида, убавка. 11 ряд провязываем просто столбиком без накида по кругу. У нас должно получиться 24 столбика без накида. В 12 ряду будут убавки. Провязываем 4 столбика без накида, убавка, и так 4 раза до конца ряда. 1, 2, 3, 4, убавка. И так провязываем до конца ряда оставшиеся 3 повторения. 13 ряд по кругу вяжем 20 столбиков без накида, и у нас с вами останется 4 ряда, они будут в принципе похожи на все остальные, и будет наше ушко уже готово. Так что провязываем самостоятельно по кругу 20 столбиков без накида. В 14 ряду снова делаем убавки по кругу, провязывая 3 столбика без накида, убавка, и так до конца ряда. 1, 2, 3, убавка, и провязываем так до конца ряда. В 15 ряду вяжем 16 столбиков без накида по кругу без изменений. В 16 ряду будем делать крайние убавки, провязывая 2 столбика без накида, убавка по кругу до конца ряда. Мы добрались до крайнего ряда. Все, нам остается провязать в 17 ряду 12 столбиков без накида по кругу. И будем с вами складывать ушко пополам и закрывать петельки. Так, я провязываю 12 петель. Снимаю маркер, складываю ушко вот так ровненько, чтобы петелька у нас оказалась сбоку. И теперь нам нужно будет провязать столбики за 2 петельки. Я это делаю вот так вот, следующим образом. Вот в самую крайнюю петельку просчитываю сколько, ага, все верно, складываю, и вот в эту крайнюю петельку вставляю крючок, поднимаю и протягиваю ниточку. Это у меня как будто закрылись крайние 2 петли. И дальше уже вот так вот, сложив пополам, провязываю остальные 5. Всего у нас с вами должно получиться 6 столбиков без накида. Так, довязываю крайние столбики. И на всякий случай я сейчас еще раз проверю, верно ли у меня количество столбиков. Так, все, 6. Сейчас будем закрывать. Обратите внимание, в мастер-классе написано закрепить и отрезать нить. Там не указано, что нужно оставлять нить для пришивания, так как автор использует, наверное, другую нить для пришивания, потому что она это в начале в описании прописывает, а я буду пришивать нитью, которую вязала, и оставляю длинный кончик. Все, теперь просто его фиксирую в последней петельке и затягиваю. Это делать нужно аккуратненько, чтобы нитка
не пушилось, а то появятся промежутки, и потом будет очень тяжело ввязывать. Все, у нас с вами ушко готово. Второе ушко вяжем таким же образом. Я буду это делать из белой пряжи. Так что вяжем самостоятельно и возвращаемся. Хочу показать вам еще один момент. Смотрите, у меня пряжа одной марки, но при этом белая нить гораздо тоньше, чем коричневая. Из-за этого ушко немножко будет отличаться. Вот такая беда. Я связала второе ушко из белой пряжи, и оно гораздо, скажем, нежнее и аккуратнее, чем коричневое. Коричневое это прям такое плотное, а это такое прям, ну, видать, что оно прям чуть-чуть поменьше, чем коричневое. Надеюсь, это не сильно будет заметно. Поэтому обращайте внимание, когда вяжете игрушки разных цветов, чтобы плотность у нитки была одинаковая. Переходим к вязанию следующей деталью. У нас по плану будет нос. Его мы вяжем из темной нити Yarn Jeans. Ой, это для меня прям на самом деле очень сложно из такой нити вязать крючком, еще и 2 миллиметра, но мы с вами постараемся. Для этого нам с вами нужно будет набрать 2 воздушных петли. И если вы тоже, как я, не вяжете крючком хлопковой нитью, не сдавайтесь, идем до конца, все получится. Так, подтягиваем ниточку, провязываем 2 воздушных петли. И я по невнимательности пропустила второй ряд, где было написано, что нужно делать сразу во вторую петлю от крючка прибавку. Я это в тексте не увидела и начала с 3-го ряда. Я сделала петлю подъема, а потом провязала сразу 2 прибавки. Получается, у меня на 1 ряд нос будет меньше. Но ничего страшного, в целом это не так уж и заметно будет, поэтому если хотите, провязывайте как и я, если нет, то провязывайте сначала во вторую петлю от крючка 1 прибавку, потом делаете поворот, петлю подъема и 2 прибавки. Короче, здесь все очень будет сложно, не для слабонервных, так что надеюсь, все получится. В 4-м ряду мы разворачиваем вязание и делаем петлю подъема. Дальше провязываем комбинации 1 столбик без накида, прибавка, и так 2 раза. Думаю, что в следующий раз, когда буду вязать эту собачку, попробую сделать носик, просто вышивать его поверх мордочки и посмотрю, что из этого выйдет, либо заменить на носик, который вставной, потому что мне прям сложно дается именно вязание вот такой ниткой, еще тонким таким крючком. Напишите потом в комментариях, как у вас сразу получилось связать носик или нет. Я оставлю под видео ссылку на свою группу ВКонтакте, сделаю там пост с этой собачкой. Скидывайте свои варианты того, как вы оформляете носик, или какой носик у вас в итоге здесь получился. Просто очень интересно. Одной для меня проблема с провязыванием. Так, ура, я это сделала. Сейчас разворачиваем вязание и будем вязать 5-й ряд, начиная опять с петли подъема. Далее мы провязываем 2 столбика без накида, прибавка, и так 2 раза. В итоге у нас должно получиться 8 столбиков без накида, и останется потом провязать всего лишь 2 ряда. Я провязала ряд, переворачиваем вязание, и сейчас мы уже не делаем петлю подъема, а просто вяжем сразу 8 столбиков без накида. У нас получается 6-7 ряд, без изменений вяжем 8 столбиков без накида. Провязали 6 до конца, перевернули и еще раз 8 столбиков без накида. Провязали 2 ряда, и нам с вами остается сделать только обвязку носика по боковым сторонам. А для этого нам нужно с одной боковой стороны сделать 5 столбиков без накида по нашим рядам, потом 1 столбик в основании, где начинали вязание, и еще раз 5 столбиков без накида по второй стороне. Вообще, я думаю, можно не заморачиваться и просто делать обвязку так, как вам удобно, чтобы сделать красивые бока. Как говорится, ну и кто что нам за это сделает? Вяжем как хотим. Поэтому, если есть желание, обвязывайте так,
как вам нравится. Это же ваша игрушка. А я закончила обвязку, и теперь нам нужно с вами будет отрезать ниточку подлиннее. Ей мы будем пришивать носик к мордочке и закрепить ее. Так, я сделаю прям подлиннее, лучше потом обрежу. И закреплять буду с помощью соединительного столбика в крайнюю петельку. Так вот аккуратно подтягиваем. И все, в целом у нас с вами носик готов, и это была самая сложная деталь в игрушке. Переходим к вязанию хвостика. Его я буду вывязывать белым цветом. Первый ряд набираем 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Во втором ряду нам нужно провязать 2 столбика без накида, прибавка, и так 2 раза. В третьем ряду снова делаем прибавку, 3 столбика без накида, прибавка, и так тоже 2 раза до конца ряда получается. Четвертый, пятый ряд провязываем 10 столбиков без накида по кругу. У нас получается 2 ряда без изменений. И нам остается закрыть хвостик столбиками без накида в 2 петельки. Складываем его пополам и провязываем, как мы это делали в ушке. Так, и нам нужно с вами будет ниточку отрезать и спрятать в изделии. У нас должно при закрытии получиться 5 столбиков без накида. Провязываем за обе петельки. Так, все, мы соединили изделие, и теперь отрезаем ниточку и будем прятать. Так, здесь можно покороче отрезать. Теперь подтягиваем ниточку в петельку, фиксируем, и нужно ее сделать незаметной. Для этого я просто буду пару раз вставлять вот сюда в столбик, вот так, сильно не затягиваю, так, выравниваем, и еще можно один разочек вставить. Тоже стараюсь здесь очень сильно не подтягивать, чтобы не было заметно. Все, и отрезаем ниточку. У нас с вами получился вот такой миленький хвостик. Дальше у нас по плану идет вывязывание головы, но я думаю, мы это оставим на потом, самое интересное, а начнем с ручек и ножек. Поэтому давайте вязать ручки. Для этого нам нужно в первом ряду набрать 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Во втором ряду делаем прибавки по кругу. У нас получается в каждую петельку провязываем по 2 столбика без накида, и так по кругу до конца ряда. В третьем ряду снова делаем прибавки, провязывая 1 столбик без накида, прибавка, и так получается 6 раз подряд до конца ряда. Четвертый ряд. Вяжем 18 столбиков без накида по кругу без изменений. В пятом ряду мы начинаем делать первые убавки. Для этого нужно провязать 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и делаем 3 подряд убавки. 1 убавка, 2 убавка и 3 убавка. И до конца ряда у нас остается снова 6 столбиков без накида, и их провязываем без изменений. 2, 3, 4, 5 и 6. В последнюю петельку вешаю маркер
И сейчас хочу обрезать вот этот хвостик, чтобы он мне не мешался, и спрячу там внутри. Так, и мы переходим к 6-му ряду, там снова будем делать убавки. Провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. И теперь делаем 2 убавки подряд. Первая убавка, вторая убавка. И до конца ряда у нас с вами остается 6 столбиков без накида. Их провязываем без изменений самостоятельно. У нас уже что-то похожее на лапку получается. Теперь нам нужно с 7 по 11 ряд провязать по кругу 13 столбиков без накида без изменений. Получается, вяжем 5 рядов по 13 столбиков без накида. Провязываем самостоятельно и возвращаемся. Так, я провязала наши ряды, и теперь у нас с вами с 12 ряда будут начинаться убавки. Итак, в 12 ряду провязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь делаем одну убавку. 1. И до конца ряда у нас с вами остается 5 столбиков без накида. 2, 3, 4. Так, и 5. В последнюю петельку вешаем маркер. И снова в 13 ряду будем делать убавку. Провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Одна убавка. И до конца ряда провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. В последнюю петельку вешаем маркер. 14 ряд снова провязываем убавки следующим образом. 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Убавка. И у нас до конца ряда остается 5 столбиков без накида. Провязываем. 1, 2, 3, 4 и 5. Так, и у нас останется всего лишь 2 ряда провязать, но я предлагаю сейчас сделать наполнение ручки. Так будет немножко поудобнее, а потом тогда довяжем остальные ряды. В мастер-классе не написано, до какого ряда нужно набивать ручку, поэтому делаем на свое усмотрение. Кто любит, набивайте поплотнее, кому нравится, чтобы было мягкое, делайте поменьше наполнителя. Так что засовываем туда синтепуха сколько вашей душе угодно. Только единственный вот момент, не набивайте сразу прям до последнего ряда, чтобы потом при вязании синтепух не попадался между нитками и не вылазил из ручки. И теперь мы с вами довяжем 2 оставшихся ряда. У нас 15-16 ряд, провязываем по 10 столбиков без накида. Получается 2 ряда по кругу без изменений. Провязываем самостоятельно. По желанию можно еще немножко добавить наполнителя. Я оставлю пустыми как раз примерно вот эти 2 довязанных ряда. Вот так это будет выглядеть. И теперь я еще хочу сместить ряд на 2 столбика, чтобы он оказался как раз посередине. Добавляем 1, 2.
А вы смотрите, на каком расстоянии у вас закончился последний столбик, и уже ориентируясь, нужно добавлять, не нужно добавлять, чтобы оказался ровно посерединке. После этого начинаем закрытие ручки, как мы это делали в других детальках. После закрытия у нас должно с вами образоваться 5 столбиков без накида. Обрезаем ниточку и будем прятать ее в ручке. Фиксируем петельки, аккуратно подтягиваем. И с помощью иголочки опять 2 раза спрячу. Так, вставляем. И опять вот сюда в первый столбик аккуратно подтягиваем. И еще разок. Здесь тоже сильно подтягивать не будем, чтобы не было заметно. Так, вытягиваем. Все, и отрезаем ниточку. Можно чуть-чуть вот этот кончик подтянуть, отрезать, и она сама теперь туда спрячется. Тот пушок, который остается, аккуратно его поддеваем, вытаскиваем, либо внутрь вставляем. Наша ручка готова. Вам самостоятельно нужно связать вторую такую же. Можно другим цветом, либо оставляйте этим же. Я связала вторую ручку. Вот так вот они у меня выглядят. Конечно, интереснее будет, если они будут разного цвета, но из-за того, что у меня нитка плотности разной, будет при набивке очень сильно отличаться. Поэтому пришлось оставить в таком же цвете. И сейчас мы с вами переходим к вязанию ножки. Она начнется у нас с белого цвета, и потом будем менять. Первый ряд набираем 8 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Во втором ряду делаем по кругу прибавки. У нас получается по 2 столбика без накида в одну петельку. И так 8 раз. Провязываем по кругу. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида, прибавка. И так по кругу до конца ряда. Четвертый ряд у нас получается 3 столбика без накида, прибавка. И так 6 раз до конца ряда. Провязываем тоже самостоятельно. Пятый и шестой ряд у нас будут по 30 столбиков без накида по кругу без изменений. Получается, вяжем пятый ряд 30 столбиков без накида и шестой ряд 30 столбиков без накида. В седьмом ряду начинаем делать убавки. Провязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь у нас с вами будут повторения следующим образом. 1 столбик без накида, убавка. И так нам нужно будет сделать 6 раз. 2, вторая убавка. Теперь третий раз 1 столбик без накида, убавка. Четвертый раз 1 столбик без накида, убавка. Пятый раз 1 столбик без накида, убавка. И шестой раз 1 столбик без накида, убавка. И у нас остается с вами до конца ряда 6 столбиков без накида. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5 и шестой. Так, назад вешаем маркер. Переходим к восьмому ряду. Провязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, так, 5, 6. И теперь нам нужно сделать подряд 6 убавок.
Самое мое нелюбимое. Делать убавки подряд. Раз. Два. Три. Так, немножко послабее сделаю. 4. Так, 5. И 6. И у нас остается 6 столбиков без накида до конца ряда. Просто провязываем без изменений. Раз. 2. 3. 4. 5. И 6. Вешаем маркер в последнюю петельку. Так, а вообще нам нужно сейчас будет поменять нить. Давайте сделаем это в этой петельке сразу, последней. Так, берем другой цвет и ниточку вытягиваем аккуратненько, оставляя 2 петельки на крючке. И провяжем их между собой уже другим цветом. И начнем ряд, получается, уже другим цветом. Не с первой петельки, а вот с этой вот последней. Так, вешаем маркер назад. Так, и переходим к следующему ряду. С 9 по 11 ряд нам нужно провязать по 18 столбиков без накида по кругу без изменений. Получается 3 ряда по 18 столбиков без накида. Ниточку аккуратно там подтягивать, если она вылазит, и вяжем. Так, провязываем самостоятельно и возвращаемся. Так, я провязала эти ряды. Теперь нам нужно будет связать между собой кончики нити. Мы обрезаем белую, так, и с коричневой нитью связываем. Так, подтягиваем посильнее. При этом смотрите, чтобы здесь было все аккуратненько на лицевой стороне. И еще разок. Так, вот посильнее подтянули, обрезаем лишние кончики и прячем их внутри ножки. Так, вот такая малюточка у нас получается, вроде все аккуратненько. И переходим к вязанию 12 ряда. В этом ряду мы будем делать снова убавки по кругу, провязываем 4 столбика без накида, убавка, и так 3 раза до конца ряда. Так, провязываем. Раз, 2, 3, 4, убавку. И так еще 2 раза провязываем самостоятельно до конца ряда. Теперь 13 и 14 ряд вяжем по 15 столбиков без накида по кругу. Получается 2 ряда по 15 столбиков без накида. Предлагаю после этих рядов сделать немножко набивку ножки. В мастер-классе у нас не прописано, до какого ряда нужно ее набивать, поэтому снова делаем на глаз, так как вам нравится, ту плотность, которая вам подходит. Так, и опять вот основную часть сейчас набьем и будем дальше вязать. Продолжаем вязание. В 15 ряду будем делать убавки по кругу, провязывая 3 столбика без накида, убавка, и так 3 раза до конца ряда. И у нас остается с 16 по 19 ряд провязать по 12 столбиков без накида, без изменений. Получается 4 ряда вяжем самостоятельно по 12 столбиков без накида. Я провязала последние ряды. На этом вязание нашей ножки уже заканчивается. Нам остается только ее донабить и потом закрыть. Набиваем также по желанию. Если вам удобно, вы можете провязать сначала ножку всю до конца, а потом уже набивать. Но мне комфортнее провязать наполовину, набить основную часть, а потом вот здесь уже просто донаполнить. Оставлю, наверное, примерно пустыми где-то 2 последних ряда, чтобы было удобно ввязывать.
Также нам нужно будет еще сделать пару петель смещения. В мастер-классе написано, что делаем 3 столбика без накида. У меня, кстати, получается так же. 3 столбика. Вы тоже смотрите по своему вязанию. Если нужно сделать больше, делайте больше, меньше, делайте меньше. Главное, чтобы оказалось вязание наше в конце посередине и ножка закрывалась ровно. Так, провязываем опять между собой столбики. В итоге у нас должно после закрывания получиться 6 столбиков без накида. В конце ниточку тоже будем отрезать и прятать в изделии. Провязываю последний столбик. Все вроде все ровненько. Отрезаю. Ниточку подтягиваем в последнюю петельку. Закрепляем. И теперь опять с помощью иголочки будем прятать ее в изделии, как и с остальными детальками. Вот сюда в первый столбик. Вывожу в противоположной стороне. Аккуратненько подтягиваю. Так, и еще разочек между столбиками. Подтягиваем аккуратненько. Так, лишние ворсинки все убираем. Отрезаем ниточку. Так, тоже убираем лишнее. И все, на этом наше вязание ножки закончено. Вам нужно самостоятельно провязать также вторую ножку. И будем переходить к самому интересному. Я связала вторую ножку. И у нас с вами уже готовы ножки, ручки, ушки, хвостик. Еще я здесь забыла показать, у нас с вами есть готовый носик. Нам остается связать голову, сделать утяжку. И нам нужно будет провязать тело, ввязав все детальки. Это мы сделаем во втором видео.